Всем привет, дорогие зрители! Сегодня небольшой видеоблог, давненько я для вас ничего не записывал. Меня, кстати, уже начали подкалывать в комментариях сейчас на ютубе, что каждый мой видеоблог начинается с того, что я часто для вас чего-то не записывал. Ну, согласитесь, видеоблоги иногда интересны, иногда не очень. Все зависит от, ну, каких-то новостей, которые происходят в мире компьютерного спорта, Counter-Strike и так далее. Ну и как раз сегодня такой день, когда есть о чем поговорить. В частности, даже три больших новости, нет, даже 4 больших новости в КС, и, соответственно, я хотел бы, во-первых, рассказать о них, во-вторых, поделиться своим мнением. Первая, самая большая новость, это, конечно же, анонс супер большой лиги от ESL и североамериканской организации ESA. Они объединились в этом проекте в единое целое, и $1 миллион разыгрывают между профессиональными командами Америки и Европы. Лига разбита на 2 сезона. Первый сезон $500 000, второй сезон $500 000. Ну и, соответственно, из Европы несколько команд выходит, по-моему, 4 на лан-финалы. И из Америки 4 проходят на лан-финалы. Я, правда, не знаю, где состоятся эти лан-финалы, но, я думаю, ближе непосредственно к самому турниру мы об этом узнаем. Ну и это не может не радовать. Небывалые деньги, если честно, для Counter-Strike. И, соответственно, если ESL и ESE без поддержки разработчиков игры могут позволить проводить такие турниры, то мне уже страшно, что готовит нам компания Valve. То есть это действительно будет какой-то аналог International, ибо людей в CS играет, ну, невероятное количество в последний момент, в последнее время. Ну и, соответственно, это очень сильно должно развить аудиторию, то есть еще больше. Но вот в данный момент, например, 300 тысяч людей играет в КС, пик 518 тысяч, пик в Доте 880. То есть, если по Доте проводится International и уже собрали, по-моему, $6 миллионов на летний чемпионат, то, соответственно, КС недалеко ушел и отстает не так уж и сильно от Dota 2. Причем Dota 2 бесплатная игра, за КС, естественно, нужно платить там иногда $5, ну, вообще $10, но иногда бывают скидки и разные акции. Ну и дальше новости, связанные с КС-составами. Во-первых, Mousesports решили взять себе 3 игроков команды Penta, ну а Penta взяла себе целых 4 новых игрока. Тоже они отказались от чьих-то услуг, какого-то одного сбрили и взяли себе 4. Мауза, друзья, взяли непосредственно Денниса, Спиди и Некса. И, кстати, вчера я комментировал игру. Маузак как раз-таки проиграли Пенте, все той самой. Но в целом, я думаю, что этот состав должен ну, найти свою игру. Дело в том, что очень хорошие стрелки. Некс, Деннис, Спиди, Крис Джей, невероятный снайпер. Ну и, соответственно, Гоби, это легендарный игрок с Counter-Strike 1.6, который в последнее время стал очень классно играть в CSGO. Тоже нашел свою игру и, естественно, будет играть на уровне. Я так думаю. Ну, а Пента взяла Траблис, Тракси, Тапсона и Ставроса. Вот такие вот 4 бойца. Общий состав команды Пента — это Кристал, Траблис, Тракси, Ставрос, Тапсон. Ну и, соответственно, у этих ребят тоже, в принципе, должно все наладится, все должно пойти вперед. Кристал снайпер у этих ребят, ну и 4 хороших стрелка. Вопрос, вот кто будет капитанить, у кого больше опыта, кто сможет потянуть за собой коллектив. Но я думаю, что даже тот же Трабли, который, в принципе, переходит из команды в команду, рано или поздно мог бы все-таки стать капитаном и помочь своим ребятам. Ну и, наверное, самая большая новость, вот такая вот супер-мега новость, связанная, опять же, с составами, это, друзья, Scream. Это Scream, Майкл Элле в одной команде. Майкл Элле, Скитон, Рейн, Scream, Фокс. Помните, вы все думали, что SK Gaming должны якобы сформировать какой-то новый состав, но в итоге это не SK Gaming, это Team Kinguin. Это новая организация, которая взяла под себя очень классных игроков, но опять же вопрос к Майкл Элле.
даже... Тут три вопроса есть. Три вопроса. А. Майкл Элла сможет ли найти общий язык с этими ребятами? Потому что Майкл Элла — это человек, который хорошо играет, но который поменял за год, наверное, невероятное количество команд. Он даже побывал в НИПах и все равно оттуда ушел. Потом после НИПов еще две сменил. Потом вопрос языка. Дело в том, что два шведа, норвежец, Скрим, бельгиец и Фокс, снайпер команды из Португалии. Вопрос, смогут ли они найти общий язык. Ну, в Швеции английский на первом, это, ну, на первом шведский, но английский это второй язык, соответственно, шведы английский знают хорошо. Не знаю, насколько хорошо знает тот же Скрим, не знаю, насколько хорошо португалец знает английский язык, смогут ли они в критический момент найти взаимопонимание и понять, ну, кто чего требует в команде. И, наверное, вопрос 3, это, опять же, найдет ли Скрим свою игру? При всем уважении, при всей жесткости Скрима в его стрельбе, естественно, не зря Скрим ничего не выиграл в CSGO на уровне своих бывших тиммейтов, скажем так, на уровне там NBK и так далее. То есть в свое время от Скрима отказались все французские команды, и Скрим так себя и не нашел. Найдет ли он себя в этой команде, сумеет ли он все-таки порадовать огромную аудиторию своих болельщиков? Вот в чем вопрос. Посмотрим. Время, как всегда, покажет. Я не люблю делать скоропостижных выводов, я люблю наблюдать, скажем так. Посмотрим, поглядим и поймем. Пальчики вверх. С вами был Арсений Сеня Треноженко. Надеюсь, мой гайд вам понравился.